парочку игрушечек и сделаю объявление. Видите это? Я немножко покажу, что вы прочитали. Картфест. Стоп! В паблике меня спрашивали: Андрей, ты дебил? Вторник уже давно прошел. Дорогие друзья, просто ленивая жопа. Мне лень было искать результаты в интернете. Так вот, я занял 4-е место, поскольку на дрифте на трассе 12 случился маленький конфузий. Ладно, я просто рукожопый, не смог занять 3-е место. Я бы занял его, если бы там не парочку нюансов, которые были с трассой. У меня очень сильно лагал комп, он просто не тянул. Вот там было сколько людей? Даник, сколько людей там было? Даник! Сейчас, подожди. Что ты орешь, 20 людей было. Все, дорогие друзья, узнал. Так что, так, было 20 людей, Даник считал. Падла. Даник считал, было 20 людей. Ну, сколько у меня пальцев на руках и на ногах вместе? 20. Все, дорогие друзья, так, и вот, и сейчас давайте посмотрим дальше видео, и сейчас я вам кое-что расскажу. Игра мой карт, трасса номер 12, встреча в 18:20, всех ждем. Так что, дорогие друзья, жду вас во вторник, в этот дорогой вторник, игра мой карт, можете скачать. Так, дорогие друзья, стоп. Игра мой карт качается. Не говорите мне в пабликах писали, что за игра мой карт, такой не существует. А другие писали: о, да, вот поверю. Может быть, существует игра мой говорящий пень? Или вот, что еще мне писали там, да. Короче, дорогие друзья, вот дальше сейчас я вам кое-что скажу. Смотрите. Надо развиться всего лишь до 2-го уровня, и вы сможете прокатиться, завоевать столько-нибудь денег, которые придут вам в обмане на телефон в течение часа. Так что, если ты хочешь... Стоямба. Так, дорогие друзья, сейчас маленький нюансик. Деньги никому не пришли. Авторы решили разыграть ключи от игр. И уже разыграли, но у меня остался ключ от... Мне достался ключ от игры Майнкрафта, поскольку это было 4-е место. 5-му месту доставался ключ от GTA Online, но этот ключ был, то есть, многоюзанный, то есть он вис, то есть это вот 5-е место. Ключ для Майнкрафта у меня нормальный, я его там чуть почистил, и все нормально теперь. Теперь он отлично работает, и на серверах у меня на всех премка стоит, да, дорогие друзья. Я занял 4-е место, как вы уже слышали в начале ролика. Кстати, я написал в Sony про 4-е место, мне русская техподдержка Sony ответила, что типа будет следующий драйвинг, типа будет игра Master Drift, наверное. Они еще не знают, какая игра будет. Дорогие друзья, кстати, сейчас я хочу чуть-чуть оповестить вас всех. Да. Почему GTA 6 не выходит? Она выйдет в июле, в связи с того, что Unity сейчас занята своей другой игрой. Unity помогает в разработке GTA, служит дизайном, новые предметы и прочая фигня, да? Это я порылся на Википедии. Да вот. Так вот, когда вот Unity снова вернется, у нее будет дофигища средств, и они наконец-то, они наконец-то начнут выпускать GTA 6 в бета-версии, в бета-тестировании. На Steam ее сначала не будет, потом она появится. Короче, там будет запутанная история. Сами все увидите. Все. Дорогие друзья, наверное, я вам рассказал все, что смог на сегодняшний день. Всем до встречи. Пока-пока.